Ирей сидел, потупя взор, янтарь в устах его дымился, безмолвно раболепный двор в круг хана грозного теснился. Недавно юная Мария узрела небеса чужие. Все в ней пленяло тихий нрав, движения стройные, живые и очи томно-голубые. Природы милые дары она искусством украшала, она домашние пиры волшебной арфой оживляла.
Дворец угрюмый опустел, его гирей опять оставил, с толпой татар в чужой предел он злой набег опять направил. Настала ночь, покрылись тенью тавриды сладостной поля. Вдали под тихой лавров сенью я слышу пенье соловья. Thank you.
где Зарема, звезда любви, краса гарема? Увы, печальна и бледна, похвал не слушает она, как пальма, смятая грозою, поникла юной головою. Ничто, ничто не мило ей, Зарему разлюбил Гирей. Тавриду возвратился хан, и в память горестной Марии воздвигнул мраморный фонтан в углу дворца уединенный. Летучий тень.